Я понял, как приходит дождь. Все дело в мелкой крошке дыр на небе. В ночь созвездий дрожь. Одна из звезд мой поводырь. Мой дождь — хранитель долгих тайн. Он вестник, сказочник, мудрец. Приходит в час, когда печаль едва касается сердец. Он говорит со мной на «ты» и открывает чудеса. Возводит новые мосты и от улыбки щурится. Мой дождь, придуманный, живой, со мной, во мне, меж нами, в нас. Он добрый друг, он часовой, он рядом в самый трудный час. Я понял, где таится дождь. Все небо в белой крошке дыр. Я видел в ночь созвездий дрожь. Одна из звезд мой поводырь. Следующее стихотворение — это вот прям свежие, новые. И посвящаются они милым, любимым, дорогим. Я без тебя превратился бы в камень. Я был бы резок, тяжел, несдвигаем. Но в моем сердце раскрылись цветы. Причина у этого явная — ты. Она. Она не спит до четырех, она летучая мышь. Она гуляет босиком, когда на улице тишь. А ты давно лежишь один и видишь вещие сны о том, как вместе мы бегом под тонким струем луны. Она танцует пламенем огня, она. И поцелуй, глоток вина. Беги сквозь перекрестие вещих снов. Храни, как Божий дар, ее любовь. Но выступает новый день из ярких пятен судьбы на жизни маленьком холсте, где все бегущие мы. А ты меняешь русло рек и ход наручных часов. И вы вдвоем замедлен бег. Все между вами без слов. Слова уносит ветер. Весомы лишь дела. За каждый шаг в ответе с тобою мы всегда. На гребне поэтической волны у водопада вещих снов в объятиях ногой луны читай сквозь строк поток мою любовь. Перекрестие судеб, столкновение миров — это мы не забудем. Между нами доброго вечера. Краткими встречами память отмечена. Доброго вечера. В объятиях дождя вспоминаю тебя. Доброго вечера. Где ты, где я? Между мной и тобой берега и мосты, между мной и тобой солнце нашей мечты, между мной и тобой звездных мыслей река, между мной и тобой высоты облака, между мной и тобой пламенеет закат, между мной и тобой красных роз аромат, между мной и тобой шар влюбленной луны, между мной и тобой песня
нежной струны. Между мной и тобой время медлит свой бег. Между мной и тобой детский радостный смех. Между мной и тобой стихли бури преград. Между мной и тобой лишь любви аромат. Браво! Мне нельзя выпадать из реальности. Мне по-прежнему нужно идти, принимать все ее многогранности и надежду с любовью нести. Верить в то, что все сбудется доброе, что сплетаются наши пути для рождения светлого, нового и единства, что ждет впереди. Александр Леонов.